Так, ребятки, всем привет! Сегодня я покажу 100 жизнь в на косметичке. Видео я это уже снимала. Самое первое видео у меня было 100 жетное косметички. Просто она была очень тихое и я решила переснять. расскажу всю историю быстро. У меня программа у меня программа, там где я снимаю видео Movie Market и там очень плохой динамик, в принципе. И я этого не знала, когда я снимала первое видео, когда я его загрузила и послушала, оно было очень тихим, что невозможно было слышать его. Даже самый у человека чувствует, не услышать его. Так, что я переснимаю. Я буду говорить громко, чтобы вам было слышно. Итак, э, косметичка моя выглядит вот так. Она от Avon. Я думаю, что таких косметичек уже нет, потому что покупала я ее очень давно. давно. Она лаковая вот такая, она обычная змеечка вещей которые мне нужны. Первое, это блеск. Это Болгарии. вот такой розовый Болгария. Он розовый сейчас смотрится, но на губах он прозрачный, он приливается немного. Это, извините, это еще один, э, еще один новый э, бор, да, Мороз, тоже Болгария. Вот такой он в такой упаковочки. Это я уже покупала у нас в отделке, а, а это. Болгарии. То есть это одинаковое. Только это водитель. Итак, следующее это вот, такое, вот, вот такая вот э, э, губная помада. Не, не помада, наверное, бальзам для губ от Биакон. Он универсальный. Очень классный. Пахнет какой-то сладостью. каким то духами пахнет. Дальше о как кстати, это мой парфюм. Подарила мне его девочка из Халкерс, знаете. Он очень вкусно пахнет. Это мне он нравится. Это Little Girl. Little Girl. Следующая это моя расчесочка от маленького феи. Она мне очень нравится, потому что у нее маленькая длина и расстояние между зубчиками большое. Следующее это идет мой лак. Это золотой лак в оттеночке 122. Он смотрится на ногтях как золотой, но в упаковке он какой-то оранжевый, более такой некрасивый. Но на, ногтях он безумно красивый. Дальше это палочки ушные. Мало ли что там потереть, на эти. И зеркало. Обычно зеркало. ну теперь это было все. Внутри она выглядит вот такая вот очень советую купить вот этот бальзам. Это в Болгарии и вот такие вот духи называются Little Girl. Я не знаю, где я покупала вот эти духи, потому что подарил мне ее, как я уже сказала, Крис Хаусер на день рождения. А это мне купила мама. и его подарила. Еще обычно лежит у меня в косметичке вот такая вот штука без вот этого. Вот так. потому что если я что-то порежу, то я обязательно наклею это. Очень классная штука, но здесь этого не лежало. Ну, в принципе, это было все, надеюсь, вам слышно это. Э, я вас очень-очень люблю, подписывайтесь на мой канал, ставьте пальчики вверх, если вам что-то не понравилось, если, вас не, не, если вам это не нравится, то зачем вы это смотрите, а так, я вас очень-очень люблю, даже те, кто пишут, оставьте мне комментарии, и все, пока!